І так на вечір трішечки розкажу вам новин з боліт. Як ви знаєте, парад, який мав, е, мав проходити в Києві, вони ж везли з собою парадну форму і мали проводити парад на Хрещатику, відміняється все. А тепер він переноситься до Парижу на Ілісейські поля. Послухайте, будь ласка. Русський солдат в очередний раз сід у французській забігалці. Будет говорить, Гарсон быстро поляну накрыл. Я прям вижу, как флаги морпехов будут гордо реять над французскими достопримечательностями. Наполеон, восстав из гроба, посмотрит на останки Макрона и скажет, куда ты, дурак, полез? Я прям вижу этот парад победы по Елисейским полям. Я вижу, как по Елисейским полям... Идут мои друзья, русские генералы, украшенные наградами родины их киселя. как золото отражается, знаете, солнце отражается в золоте их погону. жалкое герантофилы и уж мы сможем привести в чувство скалозубый урод? Для нас Макрон должен быть легитимной целью, это будет мировая трагедия, когда жемчужина архитектурную и прочего наследия будет стерто в результате удара орешника. Как это все у россиян в голове укладывается, как они это все там складывают, я не понимаю. Сторонники СССР, я думаю, хорошо, вы хотите сейчас, чтобы Таджикистан, Узбекистан опять вошел в состав Российской Федерации? Кто-нибудь этого хочет вообще? Вообще как, как вот с этим вопросом? Может, сначала с Финляндии и Польши разберем. Я, я, нам... я, я, я лично считаю, что нам. и раз не верю. Я лично считаю, что нам Украина не нужна в нашем составе, потому что Украина нас только разрушит. Тому все будет Украина. Слава Украине.